В Гаване состоялся грандиозный концерт знаменитой британской рок-группы Rolling Stones. Бесплатное музыкальное представление собрало свыше 500 000 жителей Кубы. Столичный бейсбольный стадион был заполнен до отказа. Выступление классиков мирового рока длилось 2 часа. Роллинги исполнили 18 самых популярных песен из своего репертуара. Напомню, концерт Rolling Stones стал одним из самых крупных в столице Кубы после революции 1959 года. Более 50 лет рок-музыка на острове Свободы была под запретом.